Девушка-орхидея. Вьетнамская сказка. Давным-давно жила одна крестьянская семья. Отец и 3 сына. Старшего звали Кха. Был он искусен в игре на рожке. Когда он подносил его к губам, то даже птицы начинали плясать на ветках и подпевать. Дат, средний брат, был наделен талантом к шахматной игре. Никто не мог превзойти его за шахматной доской. Младший брат Лан был очень трудолюбив. Помогал он отцу поле пахать и с усердием учился. Однажды созвал отец всех своих сыновей и сказал им, что он уже совсем стар, и пора бы им, сыновьям, жениться и в дом привести достойных невесток. Старшие братья, услышав слова отца, с улыбкой подумали, что исполнить это желание не так трудно. Решил Кха, что он своей игрой на рожке сможет очаровать самую красивую девушку в округе. Дат был уверен, что своей блестящей игрой в шахматы ему удастся пленить самую богатую невесту. И только младшего брата слова отца озадачили. В раздумье направился он к кусту орхидеи, у которого обычно отдыхал. «О, орхидея! Отец хочет, чтобы его сыновья привели в дом достойных невесток. Где же мне достойную жену найти?» Орхидея успела стать юноше настоящим другом. Каждый день она его видела, читала с ним вместе книги. Орхидею очень опечалили его слова. «Я всегда, чем только могу, помогаю тебе», — сказала орхидея. «Я листья раздвигаю и лепестки цветов, чтобы солнечные лучи падали на страницы твоей книги. Я наполняю воздух вокруг тебя сладостным благоуханием своих цветов. Но, увы, Лан, я не знаю, как найти для тебя достойную жену». Лана сильно взволновали слова орхидеи, и он тихо прошептал: «Мечта моя — найти жену такую же прекрасную и ласковую, как ты, орхидея». Не успел Лан договорить, как на ветке распустился огромный цветок, и из лепестков его выпрыгнула юная и прекрасная девушка. Подойдя к изумленному Лану, девушка-орхидея сказала: «Я дочь крестьянина. Один злой дух, увидев мою красоту, захотел сделать меня своей женой. Я не согласилась, и тогда он своими чарами превратил меня в эту орхидею». Улыбнулся Лан, взял девушку за руку и повел ее к дому. Тем временем Кха и Дат тоже привели показать отцу своих невест. Невеста Кха была хороша собой, но гордость ее превосходила красоту. Она гордилась своей наружностью и еще тем, что была дочерью чиновника. Невеста Дата была полной и круглой, до неприличия была увешана золотыми украшениями и смотрела на всех с презрением. Происходила она из богатого дома и не считала людьми тех, кто беднее ее. Едва увидели девушки друг друга, как сердца их наполнились ревнивой злобой. Изо всех сил старались они друг друга унизить. Браниться начали, ссориться. И так проспорили целый день. Отец увидел, что злоба их не унимается,
и что не поддаются они никаким уговорам. Рассердился очень. Кха и Дат, видя недостойное поведение своих невест, тоже возмутились. Братья прогнали их прочь и вслед прокричали: «Наша семья, семья тружеников, в ней нет места бездельникам. У нас не должно быть ссор, уходите!» Но вот младший брат привел в дом свою жену. Она приветствовала отца и старших братьев. Потом, увидев, что в доме беспорядок, засучила рукава и начала прибирать. Когда муж собрался идти в поле, она тоже взяла мотыгу и пошла вслед за ним. Придя на поле, девушка-орхидея сразу же принялась взрыхлять землю. Звонко она запела песню, и работа закипела. Солнце уже склонялось к западу, когда подошел отец со старшими братьями. Не искупились они на похвалу, увидев, что вспахана уже половина поля. Вдруг в эту радостную минуту налетел ураганный порыв ветра, поднял тучи песка и пыли. На земле воцарилась непроглядная тьма. Промчался со свистом вихрь и унес с собой девушку-орхидею. Лан не заметил даже, как исчезла его жена. Услышал только ее слова: «Спаси меня! Иди к пещере кровожадного и хитрого тигра!» Лан сразу понял, что это злой дух схватил его жену и унес в свои владения. Кровь его закипела от гнева, и, спросив разрешения у отца, с сердцем полным решимости отправился он на поиски жены. Пройдя половину пути, он встретил буддийского монаха. Тот, узнав о злоключениях Лана и о его любви к девушке-орхидее, предупредил юношу, что хитроумного тигра можно убить только волшебным мечом. Рассказал монах Лану, что волшебный меч хранится в древней пагоде совсем неподалеку. Лан пошел в эту пагоду. Священнослужитель, который охранял тот самый меч, сразу понял, что Лан — человек достойный, и в груди его бьется отважное сердце, полное любви, и с радостью согласился отдать ему волшебный меч. И вот Лан отправился дальше. Достиг пещеры, но едва попытался в нее войти, как толстые и крепкие, как лианы, нити паутины оплели его и сжали с такой силой, что он не мог пошевельнуться. А потом сверху спустился огромный паук, страж пещеры. Он произнес: «Если ты хочешь войти в пещеру, то прежде ответь на мой вопрос. Но знай, если ты ответишь неправильно, в паутине я тебя задушу». Паук уселся поудобнее и задал вопрос: Что в жизни самое важное и самое ценное? Лан сразу же вспомнил девушку-орхидею, ее доброту и трудолюбие. Вспомнил слова отца, который хвалил усердную девушку. Вспомнил крестьян своего селения, которые работали на золотистых рисовых полях. И громко, решительно ответил: труд – самое ценное и самое главное в жизни – труд. Огромный паук захохотал от удовольствия и стал хвалить юношу. Правильно. Труд. Это самое ценное. Ты угадал. Убрал паук свою паутину и пропустил юношу в пещеру. Теперь Лану предстояло встретиться с кровожадным тигром. Только он продвинулся дальше, как по спине у него пробежал
жуткий холод. Из темноты блеснул тигриный оскал, и показалась огромная страшная морда. Но не испугался Лан, и волшебный меч придал ему сил. Выхватил он меч и решительно отрубил тигру его голову. Тут вышла целая и невредимая девушка-орхидея. Отправились они вместе домой и зажили счастливо. А отец Лана был очень доволен своей невесткой.